22 июня Ровно в четыре часа И в бомбили нам объявили, что началась война И бомбили нам объявили, что началась война Война началась на рассвете, Чтоб больше народа убить. Спали родители, спали его дети, Когда спали киевы. Врагов небольшие злови, Их не было сил удержать. Как в земли вступили родной Украины, То стали людей убивать. За землю родной батьковщины Поднялся украинский народ На бою ходили все-все мужчины Сжигая свой дом На бою ходили все-все мужчины Сжигая свой дом завод На девятое число звук такой, что уже все Поднялися, не поднялися, а пробудилися, коли не спали. Пробудилися і чую, що стрільба велика. Тому що це таке? Бомблять, що? А то салют. Вже салют був. У цьому місті, у Бельську, вже салют, вже стріляли стрілялися. І так приходить і розказує, що вина кончилася. Кончился бой за столицу, бросили немцы бежать, бросили танки, бросили мины, несколько тысяч солдат. Помните, ганцы и фрицы, скоро настанет тот час мы вам начешем шивы затылок, будете помнить вы нас. Мы вам начешем шивы затылок, будете помнить вы нас.